гостю. Я хочу вам выразить огромную благодарность от лица нашего центра, от центра Московского благоизвестия Мещанский, за прекрасный предоставленный концерт для наших участников, посетителей. Спасибо вам огромное, это было незабываемо, это было очень красиво, феерично. Вы большие умнички. Я желаю вам процветания, я желаю вам, чтобы такие концерты у вас были регулярно, постоянно, чтобы вы совершенствовались, чтобы все было замечательно, чтобы зрители вас любили, вы любили зрителей. Спасибо вам большое. Спасибо, Дмитрий, за теплый прием. Спасибо. Спасибо. Да все хорошо. Все хорошо. Не хочется никого обижать. Ну, вот, где вот эта женщина, которая вот первая? Она в шляпе. Она просто чудо. Ой, девчонки, да. Чудо. Это вот тоже чудо. Вот это тоже. А Светлана, она скрипач. Скрипач какой. Да. Юрий Владимирович, про вас говорят. Спасибо. Низкий вам поклон. Спасибо, девушка. Спасибо. Разрезано большое. Мне бы хотелось поздравить вас от имени вот наших ветеранов, от имени Совета ветеранов Мещанки, что вы доставили такое удовольствие колоссальное. Мы увидели коллектив, влюбленный в песню, в музыку, в танцы, риторику. Ну, просто изумительно, честное слово. Вот, и вокал, и игра на рояле, и ну, все. Изумительно. И последнее. Я поздравляю всех вас с сентябрьскими, с осенними днями рождения, как это было сказано. Спасибо. Да. Всем доброго здоровья и долгих лет жизни. Все всерьез. Спасибо. Давайте споем «Многое лето». Многое лето, многое лето, многое лето. Мне приятно быть в этом коллективе, в котором я самое слабое звено. Нет, я не петь, не играть, ничего не умею, просто люблю. Люблю играть себе под нос, бренчать под бок. Получаю от этого эстетическое удовольствие. А когда вот целую песню спеть, надо помнить слова от начала до конца. Мне это как-то напрягает. Вот это сделал. Это напрягает. Он учился. Вот. Большое спасибо Елене Сергеевне за то, что вот она так возится с каждым из нас и со мной. И корректирует, и поправляет. Это ваш праздник, это ваш праздник. Поэтому это ваш день. Вот в этом коллективе вместе с Еленой Сергеевной. Давайте за нас всех, за нас. Хочу выпить за ваше здоровье. Давайте за нас. Или... Да нет, это общий праздник. Что вы, день рождения? День рождения, Светлана. Стаканчиком, пластиковый стаканчик, дорогой коньяк. Вот это. Постучу я снова в окна твои. Now when I remember spring.
shadow of your smile. Ну ладно, опять еще раз, да? Отлично.